что-то в камине в 6 утра. Фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра, разбитая душа. Preciso descobrir quem ela era de verdade. Mamãe trocava correspondência com apenas um endereço regularmente. Foi errado olhar qual era o endereço. Твой маяк подарил мне боль. Устал я жить, все обиды тая. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня терял.